В этом особняке никто не осмеливался дышать слишком громко, когда она была рядом. Но в тот день, когда горничная подняла руку и влепила ей пощечину у всех на глазах, на смену страху пришло нечто куда более опасное. Задолго до того, как этот момент разрушил хрупкий порядок в доме, Ванесса Коул терпеливо и методично выстраивала свою репутацию, шаг за шагом, пока та не превратилась в нечто неприкосновенное. Ванесса была не просто женщиной, которая здесь жила. Ванесса была причиной, по которой воздух в этих стенах казался тяжелее обычного. Именно из-за Ванессы разговоры обрывались на полуслове. Именно из-за нее даже опытные слуги держали головы опущенными, а голоса — тихими. Сам особняк был огромным, холодным в своей роскоши. Каждая отполированная поверхность отражала жизнь, полную власти, ту жизнь, которую мало кто мог полностью понять, но которую уважали все. Нет. Которой боялись. И в самом центре этого мира двигалась Ванесса, по коридорам особняка, словно владея не только пространством, но и каждым человеком внутри него. Ванесса не кричала и не закатывала истерик, как могли бы делать другие на ее месте. Ее жестокость была тише, расчетливее, а она наносила точные удары, не оставлявшие видимых следов, но ощущавшиеся еще долго после. Неправильно поставленный стакан, складка на занавеске, секундная пауза перед ответом, любая мелочь могла привлечь ее внимание. А ее внимание — это было последнее, чего кто-либо желал. Однажды шеф-повар провел 16 часов за переработкой меню, потому что Ванесса заявила, что блюдам не хватает дисциплины, замечание, лишенное всякого смысла, но обладавшее достаточным весом, чтобы превратить уверенного профессионала в нервную развалину. Экономку уволили на месте за то, что та неправильно топталась в комнате, что бы это ни значило. После этого случая остальной персонал начал расшифровывать настроение Ванессы как дело выживания. Потому что это действительно было делом выживания. И за всем этим, негласно, но всегда незримо присутствовал мужчина, чье влияние простиралось далеко за пределы стен особняка. Тот самый, кто делал Ванессу неприкосновенной. Его почти никогда не видели. Его визиты были непредсказуемы, его присутствие тихим, но абсолютным. Никто из персонала не упоминал его напрямую, но все понимали главное — власть Ванессы держалась не только на ее характере, но и на ее связи с ним. Это знание определяло все. Оно превращало раздражение в молчание, обиду — в послушание, а страх — в привычку. Со временем дом подстроился под ее ритм. Новые сотрудники либо быстро учились, либо также быстро исчезали, без объяснений, их отсутствие воспринималось как правило, которое никто не обсуждал. Работа превратилась не просто в выполнение обязанностей. Работа стала искусством выживания под взглядом Ванессы, умением лавировать между ее ожиданиями и, главное, никогда не выделяться ни в ту сторону. Но у подобного контроля есть один изъян. Он держится лишь до тех пор, пока все играют свои роли. И в тот день, когда кто-то отказался это делать, вся конструкция начала трещать. Это началось тихо, почти незаметно, с появлением новой горничной. Елена Уорд с первого взгляда не производила впечатления. Она не была молодой и чрезмерно напористой, как большинство новых сотрудников, и не несла с собой того нервного напряжения, которое обычно витало в служебных коридорах. Вместо этого Елена двигалась с каким-то устойчивым спокойствием, казавшимся неуместным в доме, выстроенном на тревоге. Она внимательно слушала во время инструктажа, кивала, когда к ней обращались, и выполняла свою работу, не привлекая внимания. Но было кое-что другое, нечто едва уловимое, что люди замечали, не умея объяснить. Елена не торопилась. Елена не суетилась. И самое заметное, Елена, казалось, совсем не боялась. Поначалу остальные решили, что это просто незнание, то самое незнание, которое приходит, когда еще не понимаешь, как здесь все устроено. Некоторые даже пытались предупредить ее в тихие моменты, давая осторожные советы, завернутые в размытые слова: «Держи голову ниже». Не отвечай, если не спросят. Избегай зрительного контакта. Но Елена лишь вежливо кивала и продолжала жить по-своему. Это не было ни повиновением, ни совсем. Это было чем-то тише, более управляемым.
И именно поэтому еще более тревожным. Ванесса тоже это заметила. Не сразу, но заметила. Поначалу Елена была для нее просто еще одним лицом в череде меняющихся сотрудников, очередным присутствием, которое стоит игнорировать, если только что-то не пойдет не так. Но ничего не шло не так. Проходили дни, потом неделя, а ошибок, которые можно было бы разобрать, все не появлялось. Ни колебаний, которые можно было бы раскритиковать. Ничего, что давало бы повод для того вида внимания, которым Ванесса привыкла пользоваться. И, как ни странно, именно это стало проблемой. Потому что Ванесса не просто устанавливала контроль, она ожидала реакции на него. Страха, тревоги, покорности. Это были знаки того, что ее присутствие ощущается, что ее авторитет не ставится под сомнение. Елена не давала ей ничего из этого. Когда Ванесса наконец обратилась к Елене напрямую, это произошло из-за сущего пустяка, мелкой детали в расстановке предметов в комнате, которую никто другой даже не заметил бы. Но вместо привычных сбивчивых извинений Елена спокойно все приняла к сведению, исправила ошибку без спешки и без видимого напряжения. Разговор длился секунды, но в голове у Ванессы засел куда дольше, чем должен был. Что-то было не так. Это не было неуважением. Но это не было и покорностью. Это была нейтральность. А нейтральность в подобном доме опасна. В следующие несколько дней Ванесса начала присматриваться пристальнее, проверяя маленькими способами. Противоречивые указания, которые невозможно было выполнить одновременно. Критика за то, что задание было выполнено именно так, как велели. Когда Елена адаптировалась, Ванесса усиливала давление, начала прилюдно указывать на нее, вызывать ее перед другими, пристально следя за вспышкой смущения, которая так и не появлялась. Остальной персонал во время этих сцен избегал смотреть в ту сторону, их молчание густое от тревоги. Потому что они понимали то, чего Елена либо не понимала, либо отказывалась признавать, речь шла уже не о работе. Речь шла о доминировании. И Ванесса не привыкла его терять, даже в самых мелких вещах. Так проходили дни, каждый сжимал атмосферу туже, пока момент разрыва не пришел, замаскировавшись под обычную рутину. Был поздний полдень, тот час, когда дом погружается в чуть более спокойный ритм, когда большинство задач подходит к концу и персонал двигается с осторожной деловитостью, стараясь провести оставшееся время незамеченным. Небольшое происшествие у главного зала нарушило этот хрупкий покой. Молодая горничная, она работала здесь едва несколько недель, стояла, застыв, пока Ванесса наступала на нее, держа между пальцами какой-то мелкий предмет, словно улику на суде, где приговор уже вынесен. Обвинение прозвучало мгновенно, холодно, с полной убежденностью кража. Одного этого слова хватило, чтобы кровь отлила от лица девушки. Ее голос дрожал, пока она пыталась объяснить, отрицать, собрать под давлением защиту, которая имела бы смысл. Но Ванесса не слушала. Ванесса никогда не слушала, если уже все решила. Персонал собрался поодаль, притянутый напряжением, но осторожно держась в стороне, чтобы не выглядеть причастным. Их молчание было тяжелым от понимания. Из подобных ситуаций ничего хорошего не выходило никогда. Объяснения девушки рассыпались под взглядом Ванессы, слова превращались в нервные обрывки фраз. На мгновение показалось, что все закончится так же, как всегда, увольнением, унижением, еще одним тихим исчезновением, о котором никто потом не заговорит. Но Ванесса не остановилась. Не в этот раз. Может, это было накопившееся за дни раздражение от неполученных реакций. Может, она просто хотела напомнить всем, кто здесь хозяйка. Но вместо того, чтобы закончить на этом, Ванесса шагнула ближе и, без предупреждения, ударила девушку по лицу. Звук разрезал воздух в зале, резкий, отрицать который было невозможно. Он заморозил всех на месте. Девушка пошатнулась. Шок вытеснил все, что она еще собиралась сказать. Ее рука инстинктивно потянулась к щеке, а в глазах выступили слезы не только от боли, но и от того, как внезапно рухнули на людях последние остатки ее достоинства. Никто не двинулся с места. Никто никогда не двигался в такие моменты.
Вмешаться значит пересечь черту, которую уже не перейти обратно. И все же в наступившей тишине что-то изменилось. Там, где никто не должен был шевелиться, возникло движение. Елена шагнула вперед. Это не было порывом и не было театральностью. Это было осознанным, выверенным движением, словно Елена приняла это решение задолго до того, как данный момент наступил. Персонал сразу же это заметил. Их тревога обострилась до чего-то более острого, похожего на настоящий ужас, потому что так здесь не поступали. Так здесь не выживали. Ванесса тоже заметила. Ее взгляд мгновенно переключился на Елену во вспышке удивления, которая быстро затвердела в раздражении. Повисла краткая пауза, мгновение, подвешенное между тем, что должно было случиться по всем правилам, и тем, что вот-вот произойдет. Весь зал, казалось, задержал дыхание. Елена не стала говорить сразу. Она не стала спорить или обвинять. Она просто встала между Ванессой и дрожащей девушкой, спокойная, с прямой спиной, с непроницаемым лицом. И затем, не повышая голоса, без малейшего колебания, она действовала. Пощечина вышла четкой и точной, не из ярости, а из уверенности. Звук разнесся по залу громче, чем первый удар. Потому что этот нес в себе нечто совершенно иное. Ни страх, ни доминирование, ни повиновение. На секунду никто не отреагировал. Этот момент не казался реальным, будто сам дом не успевал осознать, что только что произошло. Ванесса застыла на месте. Голова чуть повернута от удара. Рука медленно потянулась к щеке, пока реальность оседала. Не боль ее потрясла. Ее потрясла невозможность самого события. Никто никогда еще этого не делал. Никто никогда не осмеливался. Вокруг персонал словно отшатнулся одновременно, шаг назад, будто расстояние могло защитить от последствий, которые уже надвигались. Чей-то поднос выскользнул из рук и с грохотом упал на пол. Звук резанул в тяжелой тишине, но никто так и не произнес ни слова. Потому что только что произошло нечто необратимое. И все это понимали. Елена после этого не двинулась. Не отступила. Не приготовилась защищаться. Она просто стояла, такая же устойчивая, как всегда, словно ее поступок сам по себе не требовал никаких объяснений. И тут с дальнего конца зала сквозь тишину прорежались шаги. Медленные. Размеренные. Безошибочные. Все головы повернулись одновременно, потому что был только один человек, чье присутствие могло заглушить комнату полнее, чем Ванесса. И он только что вошел. В тот момент, когда он шагнул в зал, сам воздух, казалось, изменился, будто дом ощутил, что пришла высшая власть, и сам подстроился. Никто не говорил. Никто не двигался. Никто не осмеливался дышать слишком громко, потому что то, что случится дальше, решит не просто судьбу одного поступка. Это переопределит правила, по которым все здесь жили. Он не торопился. Он не повышал голоса. Он не требовал объяснений так, как мог бы потребовать кто-то другой. Вместо этого он просто осмотрел сцену, как она есть. Ванесса, застывшая с рукой на щеке. Елена, спокойная и неподвижная, в нескольких шагах от нее. Молодая горничная, дрожащая позади Елены. Остальной персонал, разбросанный по залу в оглушенном молчании, как свидетели, которые мечтали оказаться где угодно, только не здесь. Его взгляд задержался на Ванессе лишь на мгновение, ровно достаточно, чтобы зафиксировать шок, сменивший ее обычную невозмутимость, а затем переместился на Елену. И остался там. Устойчивый и нечитаемый. Ванесса заговорила первой. Ее голос прозвучал острее, чем она намеревалась, в нем слышались и недоверие, и что-то пугающе похожее на отчаяние. Ванесса требовала ответа, требовала, чтобы он увидел то, что произошло, словно произнесенные вслух слова могли восстановить равновесие, на которое она всегда опиралась. Она ждала немедленного возмущения, быстрого исправления,
того решительного движения, которое сотрет случившееся и восстановит ее место без лишних вопросов. Но этого не последовало. Он не двинулся к ней. Не успокоил, не защитил, не отреагировал на обвинение так, как она рассчитывала. Вместо этого он произнес только одно слово, обращенное не к Ванессе, к Елене. Почему? Простой вопрос. Но в тишине этого зала он весил больше любого приказа. Персонал это почувствовал мгновенно, сдвиг от уверенности к сомнению, потому что все шло не так, как должно было идти. Елена встретила его взгляд без колебаний. Не опустила голову. Не смягчила позиции. И когда она ответила, ее голос был спокоен, тверд и совершенно лишен извинений. Елена не пыталась оправдаться через эмоции или преувеличение. Она изложила правду такой, какой ее видела. Она перешла черту, произнесла Елена, каждое слово выверенное, намеренное. А никому здесь не разрешали ее останавливать. Эти слова повисли в воздухе. Неоспоримые в своей ясности. И на краткий миг казалось, что весь дом ждет ответ на вопрос, есть ли место правде в пространстве, выстроенном на страхе. Ванесса отреагировала немедленно. Ее самообладание трещало, пока она шагала вперед, гнев захлестнул шок. Ванесса настаивала, это недопустимо, границы нарушены, дисциплина должна быть восстановлена. Но под ее словами теперь звучало нечто иное, нечто незнакомое. Неуверенность. Потому что впервые в жизни Ванесса не могла предугадать, как он отреагирует. И эта неуверенность выбивала почву из-под ног куда сильнее, чем сама пощечина. Он слушал, но лишь краем внимания. Весь его взгляд был прикован к Елене, словно он измерял что-то, лежащее глубже поверхности произошедшего. Годы контроля. Годы молчания. Годы, в которые он позволял определенным вещам происходить, потому что они служили системе. Все это давило на эту паузу. Он выстроил систему, которая работала эффективно, в которой страх поддерживал порядок и предсказуемость, в которой вопросы не задавались и черты не пересекались. Ванесса идеально вписывалась в эту систему, и ее методы совпадали с тем видом власти, который ему никогда не нужно было применять напрямую. Но у таких систем есть изъян. Они зависят от дистанции, от отсутствия вызова, от предположения, что никто никогда не нарушит их изнутри. И теперь кто-то это сделал. Не безрассудно. Не импульсивно. С точностью и уверенностью. Елена действовала не из эмоций. Елена действовала из принципа. И это различие имело большее значение, чем кто-либо другой в этой комнате полностью понимал. Тишина тянулась ровно столько, чтобы каждая секунда казалась тяжелее предыдущей. Пока, наконец, он не перевел взгляд обратно на Ванессу. В его лице не было гнева. Не было немедленного осуждения. Но было кое-что другое. Нечто окончательное. Когда он заговорил, его голос был тихим, сдержанным и невозможным для неправильного толкования. Он отдал приказ. Не наказать Елену. Не восстановить власть Ванессы. Вывести Ванессу из дома. На секунду это не дошло. Слова, казалось, зависли в воздухе без смысла, будто сама реальность противилась перемене, которую они означали. Ванесса смотрела на него в ожидании уточнения, исправления, хоть чего-то, что превратило бы это в недоразумение. Ничего не последовало. Персонал мгновенно почувствовал сдвиг, волна прошла сквозь них, когда конструкция, которую они знали, которой боялись, на которую опирались и которую терпели, рухнула в единый решительный миг. Голос Ванессы поднялся снова, теперь острее. Недоверие перешло в ярость. Ванесса оспаривала решение, бросала ему вызов, пыталась вернуть тот контроль, который так долго определял ее. Но он уже ушел. Потому что власть, однажды сломленная на глазах у свидетелей, не восстанавливается настойчивостью. И впервые игнорировали ее. Приказ был выполнен тихо, эффективно, так же, как всегда выполнялось все остальное в этом доме.
Но на этот раз смысл за ним стоял совершенно иной. Самый страшный человек в особняке больше не был неприкосновенным. Самого страшного человека в особняке больше здесь не было. И пока реальность этого оседала, на ее место пришло нечто другое. Ни хаос, ни бунт. Странное, незнакомое ощущение ясности. Правила изменились не силой, а единственным моментом, который доказал, они никогда не были такими незыблемыми, какими казались всем. Елена все это время оставалась такой же, какой была всегда. Неподвластной тяжести только что произошедшего. Елена не оглядывалась в поисках реакции, не замечала ошарашенных взглядов и тихого сдвига в том, как теперь смотрели на нее. Она просто повернулась, проверила молодую горничную, убедилась, что та держится, и вернулась к своей работе. Словно этот момент был лишь еще одним выполненным делом. Никаких объявлений. Никакого признания. Никакой попытки что-то присвоить из случившегося. И именно это сделало произошедшее еще более мощным. Потому что страх, прежде управлявший этим домом, не был заменен новым видом господства. Он был заменен чем-то куда менее заметным, но куда более долговечным. Ответственностью. А когда она появляется, даже в самой малой форме, она меняет все.